El equipo de NER Paranormal conformado por Tim Morozov y Dennis del canal Dark Ghost Paranormal, en esta ocasión se dirigen a explorar una finca ubicada en el Golfo de Finlandia, con la idea de investigar sobre la actividad sobrenatural que se dice ocurre en este lugar. О, есть. Да. Лестница такая. А? Прикольная. Колонны. Такой зал большой, да? Чем-то даже как-то давит так. Ага. El equipo encuentra la puerta principal abierta, que les da un fácil acceso. Luego caminan por los interiores haciendo un reconocimiento del lugar, dándose cuenta que hay ciertos lugares del segundo piso que no tienen suelo, lo cual es un peligro potencial. Entonces deciden esperar hasta el anochecer para empezar con la investigación, y cuando finalmente ya oscureció, Dennis empezaría a usar su silbato de la muerte, que sirve como una especie de invocación para las entidades del lugar. Что там? А? Что там? Не понял. Стул? Тот? Да. Офигеть. Сердце колотится вообще. Стоп, моментально срабатывает. Откуда был? Да? Откуда звук был? А стул так лежал? Да. Ну что именно так, не знаю, но он лежал точно. Tan solo segundos después de que Dennis tocara su silbato, empieza a manifestarse actividad paranormal justo enfrente de ellos. Ahora, el equipo se dispone a grabar toda la actividad que puedan y tratar de averiguar algo sobre ello. Блядь. Что? Мне показалось, он там в окне кто был. Ну что, знаешь, лицо или тень такое, ну, Где? силуэт он толкнул. В среднем? Угу. Как будто кто-то выглянул. Кто-то. Что? Это получается там, где обрыв. Да.
Посмотрим. Туда полезем. Давай. Но он не тронется. Сейчас, подожди, пока не заходи, я посмотрю. Странно. Здесь есть кто-нибудь? Tim Morozov cree haber visto algo desde la otra ventana, por lo que deciden ir a investigar si podría tratarse de alguna persona real deambulando la zona o si realmente es una actividad sobrenatural. Y esto fue lo que ocurrió. Стулья везде маленькие. Отвечаю, я видел силуэт человека. Сука. Я не знаю, что это. Это шкаф, конечно. Тут дверь шумела. Возможно, смотри, шпингалет закрыт. Раз. Откроем. Я думаю, не стоит. Нафиг не надо. Открыто. Дверь. Она же была на шпингалете. И что еще мурашка. Здесь. Это вообще жесть. Как так-то? Смотри, он как будто бы... А, нет, он отодвинут. Что об этом думаешь-то? Вообще, Ну, что-то я туда идти не хочу. Нас как будто туда приглашают специально. С одной стороны. Зачем мы должны были сами открыть? Я так понимаю, зайти. Только почему тогда шум был внизу? Это все вообще странно.
Здесь опять же может быть то, что не один, ну, не одна сущность. Как в той усадьбе. Да. Может, это мешает. Либо они все, я не знаю. Ну, как бы после ритуала со свистком невозможно либо проснулись, либо пришли сюда. Эти сущности, которые, если здесь находились. Ну, давай не пойдем, наверное, чердак. Что-то не очень сильно. El equipo debate si ir al ático o investigar sobre el sonido del primer piso, por lo que primero deciden bajar a averiguar alguna razón lógica para los extraños sonidos, pero no encontraron nada. Entonces deciden volver a subir para continuar explorando, pero algo escalofriante ocurriría. Atentos. Скрежет какой-то. Как будто засов опять закрылся. Шпингалет. Открыто. Не та дверь закрыта. Попробуй ее открыть. Он закрыт на этот. Шпингалет. И что нам делать? Это он хочет, чтобы мы либо там пошли под шкафом, либо поднялись на этот чердак. Под шкафом точно не вариант. Ну и на чердаке что там? Хоть бы тоже. Больше вариантов походу нету, да? Походу нет. Там, я смотрел, решетки были на окнах. Я не знаю, не видел. Здесь нету входа. Выхода? Здесь только по крыше, по-моему. Ну, не знаю. Есть дырки в потолке. Смотри. Смотри, есть дырка, говорю, в потолке, можно вообще туда провалиться вниз. По-моему, он нам желает как бы какого-то зла, чтобы он где-то что-то... По крыше тоже не вариант. Сильно опасно. Пойдем вниз, да. El equipo no encuentra nada en el ático que explique el movimiento de la puerta o los sonidos provenientes de ese lugar, por lo que deciden, sin más opción, volver a bajar. Чего же запах? Ну. Жжёно. Угу. Да. Не горит тут? Не знаю. Может, старое что-то ржаное? Нет, мы заходили сюда, не было. Если говорю. Сильный запах сжжения такой.
Вот. Окно. Окно. Мы сразу его не заметили. Угу. Блин. Что это было? Птица. Слушай, это что, трансформаторная будка? Наверное, да? Тут подвесит. Угу. А, нет. Нет? Он до этих подвесил. Дальше не знаю, хотя. Может. El equipo de NER Paranormal cree que hay varias entidades en este lugar, pero no saben con exactitud la naturaleza de cada una de ellas. Por ello, deciden instalarse junto con el EGF para realizar una sesión y contactarse para averiguar qué es lo que quieren. Sin embargo, aún existe la posibilidad que algunas de estas entidades sean malignas, por lo que una continuación está por venir. El equipo de NER Paranormal continúa su investigación en la finca Okeson, en la cual tuvo escalofriantes experiencias en la primera parte de su investigación. Что там? Что там? Я не понял. Стул? Тот? Да. Офигеть. Фух, я не знаю, что это. Шкаф, конечно. Тут дверь шумела. Да. Попробуем открыть. Тихо. Дверь закрылась. Здесь кто-нибудь есть? Открыто. Еще коморка маленькая. Издеваться вообще некуда. Дверь закрылась. Я говорю. А? Это здесь сейчас. Не люстра, слушай. Звук такой. Стекла был. Ahora intentarían entablar comunicación con las entidades del lugar a través del EGF, y esto fue lo que captaron. Здесь кто-нибудь есть из мира духов? Вот это сигнал. Здесь кто-нибудь есть из мира духов?
Не знаю. М? Походу, да? Он дома. Возможно, он показал, что А? присутствие свое показал. Может, другой, может, этот. Я Непонятно. еще даже не спросил. Ну, в принципе, еще... Давай сейчас. Так, да. Здесь кто-нибудь есть из мира духов? Не сильно. Что за помехи? Здесь кто-нибудь есть из мира духов? Как-то помеха идет. Там что-то был человек. Человек, да? Да. Переслушай маленько. По-моему, да, человек. Не просто человек, а да, человек, как он говорит. Здесь кто-нибудь есть из мира духов? Или- Сигнал, видишь, это все перебивает. Ну, спросим, с кем мы разговариваем. С кем мы разговариваем? Чего? Не понял. С погибшими. В смысле? Где вы погибли? Сильно очень сигнал был. Угу. Даже я увидел. Где вы погибли? Война. Война. Подожди. Это же здание тоже как-то относилось к войне. По-моему, нет. Точно не знаю, как насчет Великой Отечественной, а что-то с Финляндией даже. Не помню. Ну, как я читал про эту усадьбу, Угу. что в 30-е годы здесь располагался финский шпионный центр. Угу. Они занимались прослушкой, радиопрослушкой. Но только, знаешь, ну почему я эту историю вначале не рассказал? Ну, потому что здесь как бы нет ничего такого паранормального. El equipo empezaba a obtener extrañas respuestas del EGF, pero lo que descubrirían después sería inquietante. Что вы здесь делали? Что вы здесь делали? Как-то не голос, только, знаешь, Разведданных. маленько как будто бы не русский. Что ты послушай еще. Что вы здесь делали? Какая-то студия. Угу. Как будто на ломаном русском говорит. Ну, смотри, если они были финны, то это по-любому. То есть финны здесь как бы заняли это. Или Да, как? они здесь располагались и занимались прослушкой. Значит, говорит, разведданных. Может, это и они нас пугают? Ну, просто, я не знаю, какая-то...
Тогда зачем они нам рассказывают? Вот это интересно тоже. Вы за кого воевали? Вы за кого воевали? Какие-то голоса. Да. Ну, это был, блин, погромче делать. Немножко назад. Сейчас. Вы за кого воевали? Слышу. Вы за кого воевали? Финляндия. Что это такое? Ну, получается, они воевали за Финляндию. Все правильно, раз они были финские шпионы. Они погибли здесь. Получается, их здесь обнаружили, и они здесь pogibли. El equipo de NER Paranormal confirma sus sospechas al enterarse que la voz del hombre pertenecía a un espía finlandés que perdió la vida en dicho lugar y que aún su alma parece deambular ahí. Luego, Tim y Dennis van a investigar los alrededores, ya que habían estado escuchando extraños pasos y sonidos durante la sesión de EGF. Y esto fue lo que ocurrió. Что это? В окне, что ли? Слышь? Там с комнаты, да? Щи. Может, все кубики шумели? Не Саммер. Смотри там. У Мари написано. Видишь эти 4 кубика? Как такое возможно? Главное, сами сейчас сложились. А в одно слово. Они же были... Они вон... Вообще... У меня просто слов нет. Я не знаю даже. Кто это может? Подожди. Вот это странно. Может, это как полтергейст, не знаю. Возможно. Я так понимаю, здесь вторая сущность, которая нас в первом видео хотела заманить в опасное место, y сейчас она из кубиков сложила «Умри». El equipo finalmente cree que hay más de una entidad allí y que puede haber una presencia demoníaca u oscura que busca hacerles daño. Incluso, esto puede verse claramente en las palabras formadas con los cubos, que decía la palabra «muérete». Tim Morozov y Dennis concluyen que aparte de la entidad del finlandés, hay más entidades allí y que es probable que vuelvan para continuar con su exploración. El equipo de NER Paranormal, conformado por Tim y Dennis, deciden volver a la mansión Okeson para averiguar la naturaleza de las entidades que habitan allí, ya que en las previas investigaciones parecían haber múltiples espíritus y algunos de ellos parece ser de naturaleza maligna, así como que guiaba a Tim y a Dennis a lugares potencialmente peligrosos de la propiedad. Денис. Там. Оттуда. Звук был. Ну что, видишь дверь там?
да? Посмотрим. И да, кстати, мы еще вроде ни разу не пытались связаться, ну, уже на рассвете с потусторонним. Поэтому, как бы, не знаем, будет ли что сегодня. Ну сейчас сразу эффект был. Не знаю. В принципе, сейчас 3 часа ночи, просто светло. Откуда было? Да? Откуда отсюда? Нет, не все тоже. Не-не-не. Всё отсюда. Дверь заколочена, смотри, гвоздями. Что это? Смотри, тут открыто. А кажется, не помню, не то. Опа. Что? Блин, хреново не видно. Камера не увидит? Камера точно не видит. Там погреб. Погреб? Да. Подвал, может быть? Ну, подвал, да, походу. Смотри. Что-то мы не посмотрели, есть тут вообще подвал? А, ну, там вниз спускается. El equipo escucha un extraño sonido apenas comenzando la exploración, y esto los lleva a investigar a otra zona de la propiedad, llevándolos incluso a ubicar una entrada al sótano del lugar. Y cuando lo encontraron, esto fue lo que ocurrió. Самое главное проверить, чтобы не было людей. Это звук из подвала. Просто они могут нам дать неправильную информацию. Мы подумаем, что это, знаешь, какой-нибудь дух или сущность. Что это было? Стук. Там входа нет? Другого. Что слышишь? Другого входа нет? Где? Ну, еще. Угу. На пути мы никого не встречали. Не понимаю. Есть кто-нибудь? Что это было? Я так не помню. Прямо в лицо ко мне. Это может, Она на свет, наверное, или... может она и стучала? Вот. Посмотрим. Прогоняет, что ли, нас? Прогоняет она нас. Да, вот не знаю, значит, нужно сейчас двигаться дальше. Двигаться дальше. Ты её видел, да? Да. Мне еще показалось желтый какой-то. Черный вообще был. Камеру не разбить.
Смотри, опять нас позвали, получается, в подвал. На тебя напала птица. Ну, как бы неожиданно. Я не знаю, кто это, был, птица или летучая мышь. Или летучая мышь. Как бы, ну, на тебя напала. Чтобы либо, ну, не то что опасность, может, ну или опасность даже. Ну, чтобы выделить эмоции, страха, чувства. Это по-любому питается, да, именно это и есть. Ну да, он питается, он тем самым становится сильнее. Это сущность. El equipo se da cuenta que al igual que la primera investigación, una entidad ocasiona los golpes y sonidos para atraerlos a ciertos lugares con peligro potencial, ya que, como bien se dieron cuenta Tim y Dennis, al sentir miedo, esto alimenta a las entidades y les da energía para manifestarse con más fuerza. Sin embargo, lo que estaba por suceder sería escalofriante. Смотри, смотри, смотри. Видишь? Ага, ага. Сейчас камеру подойду. Ты не она на тебя нападала? Не знаю. Но кто охраняет? Либо, видишь, на входе? Угу. Так, знаешь, какой-то знак, как будто нехороший. Типа, чтобы мы туда не ходили. Блять, мурашки просто вообще сейчас. Да, от ветра так шатается. Провод, смотри. Здесь более как-то все очень странно. Не знаю, птица вот эта. Надо. Слышно там? На лестнице. Что это? Фак. Это что? Это что ли полка? Да. Полка это. Блин. Давай, давай. Гэс тут проведем. Внизу. Попробуем. Да, я тоже думаю, наверное. Давай сейчас расположимся там. Luego de los extraños sonidos, deciden hacer una sesión de EGF para volver a intentar contactarse con las entidades, pero algo extraño estarían por descubrir. Atentos. Так, подожди, а что мы в прошлый раз конкретно спрашивали? Мы спрашивали, что что это за сущности? А, да, нам ответили, что да, как бы здесь Да. есть помимо их сущности. Сейчас, Петр, автофокус включу. Не спрашивай. Помимо вас здесь есть сущности. Кто они такие? Опа. Даже, Даже там... по-моему, даже был этот звук. Стрелочка. Вот и- Нет, это стрелочка мне, ну, когда сюда зашкаливала, Угу. то она издала такой звук. Помимо вас здесь есть сущности. Кто они такие?
Помимо вас здесь есть сущности. Кто они такие? Не понимаю. Тоже не понимаю. Прекратить? Кто они такие? Прекрати или прекратить. Угу. Что из этого? Если они не могут ответить нам на этот вопрос, давай спросим, почему хотя бы. Они не хотят, видимо, говорить насчет этого. Почему вы не можете ответить на наш вопрос? Слабый, слабый. года. В смысле? Сущности 18-го года? Подожди. Помимо вас здесь есть сущности. Кто они такие? Это старая запись. Угу. Возможно, кто-то жил в 18 году здесь. Ну, там. Слушай, ничего, тут не по себе вообще. Не слышатся голоса, женские голоса, такие как бы много-много-много голосов. Будто бы они между собой переговариваются. Не знаю, то ли это слуховая какая-то галлюцинация. Угу. Слабый был такой. Сзади. Слабый что-то так. Удар? Ну такое движение. Что-то так. Не знаю, так. Так. Все просто какое-то нагнетение, знаешь, как будто эта сущность насытилась, что ли, и стала сильнее. Возможно. По предположениям, это 18-й, он имел в виду год. Угу. Может быть, 18-го года он имеет в виду вообще сущность не отсюда, а, например, от Рождества Христова 18-го года. Ну, если только... Какая, знаешь, дьявола-бесовская какая-то сущность. Если только какое-то древнее существо, но злое древнее существо, типа наподобие демонов. Может быть и да. Может быть и жил на этой земле. Потому что ну как-нибудь действовала на хозяев этих. Ну, до этого, например, было, может быть, место. Потом построили этот дом здесь. Ну так как видишь, дом все-таки Ну, да, больше не пользуется популярностью, как бы, знаешь, с чем-то все равно это связано. У меня уже и зрительные галлюцинации начинаются.
Что там? Как будто бы что-то такое белое ползло сейчас возле этой железяки. Думаю, нам надо уходить все-таки. Потому что и птица предупредила нас. Как бы лучше. В общем, какой итог? Не то кто-то здесь есть. Кто-то живет. Это, да, но итог, я думаю, то, что это не душа. Не душа. Он сам сказал сущность. Он говорит, с погибшими. Ну, он имеет в виду с душами, с погибшими, да. Вот. Так бы он, может, нам тоже ответил там. А мы спрашивали, сущность есть какая-то. Он не хочет отвечать на этот вопрос особо. Он сказал, 18-го года. Странно, смотри, выходит только они на связь, но не выходит сама вот эта сущность. Она только, видишь, как бы дает о себе знать вот этими, пугает нас. Да, но не то, что дает о себе знать, скорее всего, больше пугает. Да. В общем, я думаю, давай собираться и выходить отсюда. Да. Нереально тут на себя. Finalmente, el equipo piensa que una de las entidades de esta mansión abandonada puede ser algún tipo de demonio antiguo, de la época de Cristo incluso, que ha estado permanentemente en este lugar. Las experiencias ocurridas incomodan y generan incertidumbre y una alerta de peligro para Tim y Dennis, que finalmente termina por el momento la exploración. Entonces, ¿qué tipo de entidades crees que habitan este lugar? ¿Podrá tratarse realmente de un demonio antiguo? Escribe tu respuesta en los comentarios. Un agradecimiento especial a los miembros y patrocinadores de este canal. Si tienes videos que quieras compartir o desees que salgan en las próximas recopilaciones paranormales, escríbeme al correo que aparece en pantalla. No olvides seguirme en Paranormal Clips, donde hay diverso y exclusivo contenido paranormal. Muchas gracias. Si deseas tener acceso anticipado a los estrenos y más ventajas, puedes hacerte miembro del canal. Te dejo estos 4 videos que sé te van a aterrar. Esto es Realidad Alterna.